Ты звонишь? Когда? Раньше пастухи долго жили. А когда умирали, за ними корова приходила. Зимун. Ну чё, Пашка, надо выбираться из этой дыры. Отец говорил, что потерпеть надо. О, дотерпелся. Поплачь по нему, Варвар. Я не могу. Злишься на него? Что с моим отцом случилось? Если бы ты не уехал тогда... Слушай, можно... слава богу, что я уехал. Что за баба там в коровнике? Это не моя. Давно она тут трется. Отец занимал зимой у Глеба. Теперь мы с тобой ему торчим. Скоро вся земля здесь отравлена будет. Сейчас не подпишешь, потом поздно будет. Это твои, что ли? Мои, Егорушка, мои. Видишь, пасутся. Слушай, ты зачем приехал? Я ведь эту корову вижу. Зимой.